Так, ну что, смотрите, сейчас буду все опять снова рассказывать про семена, как я их проращиваю. На ночь настоялась, я вот этой баночки просто выливаю воду. Ну а теперь занимаюсь другими семенами. У меня вот такие вот поддоны. Так, ну то теперь я просто-напросто выливаю водичку, то, что замоченная была, прополаскиваем семена и выкладываем в поддон, распределяем ровненько, чтобы лучше было пророщено. Так, ну я уже выложила вторую чашечку с моими семенами. Теперь я заливаю водичку в поддон, чтобы семена были постоянно влажные. И все, у меня готово. Так, ну вот смотрите. Здесь в баночке будет каждый день прополаскиваем. Мы будем прополаскивать каждый день, раз в день. Можно 2 раза в день. И будут здесь прорастать. Эти семена тоже буду раз в день прополаскивать. Я буду все показывать. Вот. Так что здесь все растет, будет расти. Здесь в поддоне вода, чтобы только касалась, не прям вот, чтобы была вода сверху, именно только касалась вот этого дна. Здесь пшеничку точно так же с чечевицей коралловой. Воняет страшно коралловая пшеница, просто жутко. Вот. Вот это нормально, а вот это прям вот вонь стояла от нее, знаете, как протухшее что-то. Ну, прополоскала, лучше стало. Ой, у меня страшно горлышко болит. Вот, так что ставим, накрываем, и будет прорастать. Накрываем вот такими вот. Ну, у меня подставочки, тарелочки детские. Не выкинула, оставила, подрезала по размеру и все. Таким образом накрываю. Также и здесь. Вот. Дату поставила, будем наблюдать, сколько все это будет длиться. Ну а я, как всегда, завтракаю ореховым маслом. И у меня мятный чай. Мята у меня с моего огорода, завариваю. Это уже остатки роскоши. Вот так вот завариваем чайнички и пью. Натуральный чай и полезный. Офигеть, у нас ветерочек. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, что творится? Что творится? Кошмар, кошмар. Лишь бы моя эта теплица не улетела. Стоит. Ой-ой-ой-ой, взлетит нафиг. Взлетит. Стоит. Что творится дальше-то? Какой ветер? А здесь что? Ну вот, все несло у нас. Снесло нашу нарядную крышу на нашей теплице. Арно так нервничал сильно из-за этого, потому что в теплице кусочки начали улетать. Собирали ее по кускам. Видите, что пришлось сделать? Завязать ее, чтобы эти куски никуда не улетали. Так обидно, только поставили теплицу и уже собирали по кусочкам. Ну, собрали, и вроде пока жива. Но ветер у нас, конечно, такое у нас частое событие. Видите, даже унесло калитку. Стукала и разбила калитку. Ну что, отремонтируем. Ну, я съездила за покупками продуктов. Не буду вам рассказывать, как раньше рассказала цены, все в подробностях. Хотя, если это интересно, вам будет по ценам, напишите, тогда я буду возвращаться опять, как в предыдущее видео, рассказывать по ценам. Просто покажу вам, что закупилось.
Ну, а также я готовлю, продолжаю готовить компот, как и варила раньше.